Очень острое перо, яркий фоток полкило, парочку сенсаций, три горы овации. Первомайской газете «Страна Лимония» 4 года. За это время жители микрорайона прочли 99 выпусков издания. О ней и творчестве ее журналистов в стихах рассказывают дети. Лиза. В стране Лимонии можно прочитать новости разного характера и о политике, и о культурных мероприятиях микрорайона, обо всем. Мы пишем обо всем. Мы рады, что за все эти четыре года мы остаемся все-таки независимым изданием, которое говорит все-таки правду. Сама ты эту газету видела когда-нибудь? А кто ее читает у тебя в семье? Папа. Он тебе не рассказывает, о чем там пишут? Это о взрослых, о детях, о празднике, о новостях. Журналист – это тот, кто делает газету. Как думаешь, а зачем нужны газеты? Для чего их читать? Чтобы узнавать. Всякое... Скажи, как считаешь, профессия журналиста, она трудная? Трудная. А почему? Потому что там надо все узнавать и еще делать газеты. Если что, то где случится, журналист блокнот танчится. В миг напишет он об этом и пошлет статью в газету. Конкурсы чтецов здесь мероприятия привычные и проходят несколько раз в году. Но тематика этого не похожа на все другие. Дошкольникам пришлось вникать в тонкости профессии журналиста. Но они справились, говорят наставники. Дети читают стихи о газете, о редакторе газеты, о корреспондентах, но ну и о трудностях, которые встречаются в редакции. Стихи было подобрать действительно очень сложно, потому что тематика освещается в прессе, слабо, и поэтому пришлось поработать и с газетами, и с журналами, ну и с интернетом. Второй год подряд информационная газета Первомайского микрорайона «Страна Лимония» проводит конкурс чечецов «Наследники страны Лимонии». Конкурс проходит для того, чтобы выявить лучших чтецов нашего детского сада – и чтобы они поучаствовали на концертной программе, посвященной годовщине газеты. Очень интересно, почему? Потому что некоторые Стихи написаны именно для той редакции, э, о которой и идет речь. Родители, может быть, у кого-то талантливые напишут, кто-то даже знает таких, кто под заказ. Мы и про сад, и про огород расскажем, кто сдает, кто продает, но главный козырь наш народ. О нем всегда и речь идет. Лимония, ты славная и в жизни нашей главное. О чем твое стихотворение? О Лимонии и о редакторе Косте Плишкина. Я готовился очень долго и очень долго учил это стихотворение. Самым юным чтецам еще не исполнилось трех. Те, кто постарше, в этом году идут в первый класс. Славная наша газета и вунья. Всей дружной семьей мы читаем тебя. 三。